И всем привет, дорогие друзья, с вами я, Киборг Плей. И сегодня, перед этим роликом, я не как обычно сразу же делаю, вставляю видео-мувик и все. А теперь я решил сделать маленький дисклеймер. Этот мувик, говорю сразу, не подходит для людей, которые болеют эпилепсией. Если вы болеете эпилепсией, и не смотрите этот ролик, потому что у вас могут заболеть глаза из-за этой болезни, потому что эффектов тут ярких, резких будет предостаточно. Ну, а на этом дисклеймер все. И мы приступаем к музыку. Пока-пока. Ты такая по приколу, наливаешь кока-колу, жуем мятную жвачку. Детка, прыгай ко мне в тачку, я сегодня один дома. Мы с тобой давно знакомы, все же просто по приколу, это просто по приколу. А я